have my thanks. Отдать дроты по ветру! Ловим ветер, сколько есть! Так бы всегда. Ну, за пиратскую республику, братья. Мы богаты, свободны, и нас не достать королям, попам и сборщикам налогов. Почти 500 человек присягнули на верность береговому братству в Насау. Славное число. Да. Но нам нужны надежные укрепления. Напади король сейчас, он нас уничтожит. Так найдем обсерваторию. Если тамплиеры были правы, нас не победят. Опять ты за свое, Кенуэй. Это сказки для детишек. У нас серьезное дело. Угнать галеон и все пушки на один борт. В нашей гавани он будет славно смотреться. Будто это так просто, угнать испанский галеон. Есть на примете? Именно. Я покажу, где. Тот еще красавец. Толст и ленив. Галки хороший ход. Отобрал у испанцев, да? Да. Самый разгар страшной бури. Перед тем, как Серебряный флот выбросило на берег. А насчет добычи слухи не врут? Скорее преуменьшают. В тот день реалов затонуло на 1 000 000 фунтов. Шторм, забава дьявола. Надо будет понырять там. Посмотрим, что выложит. Славно было бы понырять там как-нибудь. И оставить в покое несчастных корейских купцов. Ничего себе! Это нам говорит пират. Но раз такое дело, я поддержу. Прибережем звон сабель для солдат и для всех тех, кто встанет у нас на пути. Осторожнее, капитан. Тут постоянно патрулирует враг. Поосторожней. Неизвестно, что там впереди. Сплошная стена из воды. Не трусьте, ребята. Справимся. Погода ни к черту! Все Марселя! Убрать Марселя! Не корабль, а просто монстр! Да, в честной битве его не одолеть. Слышишь, Кенуэй? Держись подальше. Выберем момент для атаки. Под покровом темноты, думаю. Да, может и так. Спустить все, кроме грота! Все наверх! Бомб Рамселя убрать! Все паруса отдать! Лисели поднять! виновных поднять в Марселе! Паруса отдать! Круче к ветру! Паруса просопить! Корабль! Пушки готовь! Это брик! Испанские флаги! Кажется, один! Сэр, плохо дело. Чтоб каждый парус наполнился ветром. Больше парусов давай. Рифы на фоке! Отдать все! Вперед! Давай, красотка, расправь крылья! Убавить паруса от бури! Рифы на кротах! Поднять брамсели! Паруса отдай! Лисели поднять! Ловим шквал! Корабль! Пушки готовь! Брик! Испанские флаги! Он один, сэр! Чисто, капитан! Образцов бедрее к ветру! Живее, ребята! Лишнего не дам! Спустить паруса! Живо, живо, живо! Спустить паруса, ловим ветер! Все наверх, к фоку, пошел! Веселя отдать! Вперед! Поднимаем все паруса! Плохо дело! Линейный корабль, сэр! Испанцы! Кажется, один! Прифить все Марселя! Убрать ключ Марселя! Еще парусов! Все паруса отдать! Марселя и Марселя! Эй, новатор! Паруса убрать! Свободу гротам! Бросо Петрей! Поднять паруса! Старый друг? Я не назвал бы его другом, но мы долго работали вместе, и я его уважаю. Мы держимся! Арцвейн! Удирает, поджав хвост. Неплохо, совсем неплохо. Вот проклятие! Надо быстрее разобраться с ними. А тут не прогрем. Отправим этих низких. Держись, ребята! Готовы, сэр! Сейчас будет залп! Идет к тому острову. Я знаю это место. Природная крепость. Там засел француз, капитан Дюкас. Жюльен Дюкас, тамплиер? Звать так, про титул не знаю. Я его знаю. Он вспомнит, что видел мой корабль в Гаване и задумается, кто на борту. Это опасно. Но я не хочу терять галеон. Подумаем. Может, дождаться темноты и на абордаж?